Дорогие друзья, угадайте, кто это или что это? Это Mazda CX-5. Grand Touring, 17-й год. С разобранной мордой, с разобранными двумя дверьми. И вот такая вот вся в скотче и во всем. Фу. Думаете, кошмар, сколько здесь ремонта? На самом деле все, скорее всего, лежит внутри. Мы даже еще сами не смотрели, что там есть, но мы посмотрим, выложим, чтобы вы понимали. Машину иногда часто разбирают, чтобы ее просто списать. Поменяли одно колесо, поставили докатку, купили уже 4 новых зимних колеса. Pirelli. Будет ездить девочка на зимней резине, там 2 всесезонки, ну, безопасность, говорю. Белый салон мы видим, и тут куча всего. Мы обязательно посмотрим, что же нам тут такого положили. Комплектация у нас самая богатая, это Grand Touring. За эти деньги тут все, что хотите, все функции, которые Mazda дает вам. 2 двери. Тут, скорее всего, мы вытянем без покраса и покрасим, чтобы было меньше шпакла, или поменяем. Подкрылок, арка, наверное, всего. По жопе тут, ну, я думаю, это назад ставится. А вот тут на задней ледовской фаре придется ее поменять. Ну и покрасить бампер, это мелочь. Что из себя представляет Grand Touring на белой коже? Потому что клиенту надо было именно белая кожа, белый цвет или коньячный. Мы играли Mazda, BMW или Audi. Ну, BMW и Audi чуть были дороже. У нас был определенный бюджет. Давайте откроем дверку и будем смотреть, что у нас здесь. Наконец-то мы все убрали с этой машины. Вот все, что тут есть. Давайте по порядку. 2 защиты, подкрылок, воздуховод, крылья, телевизор. Телевизор у нас целый, но вырвано 2 крепления. Соответственно, если найти крепление где-то тут, в этом хаосе, можно запаять, если, конечно, эта пластмасса появится. Или поменять. Он, по-моему, стоит баксов 100-120. Усилитель у нас целый. Усилитель у нас целый. Самое что интересно, спасибо большое, что не украли радар. Он вещь дорогая, получается. Вот он у нас стоит. Еще очень порадовала решетка. Решетка и значок. Под радар он очень дорогой. Тут у нас тоже все целое. Ну, арки, резинки, фары. По фарам. Та фара целая, это нет. Ну, если она рабочая, мы купим стекло. Зеркало одно разбито, одно целое. Хорошо. Карты у нас все 3, одна в машине. Положили у нас тут стекла. 2 стекла как раз, ну, то есть машина полностью разобранная. Ее собрать нету только вот самого бампера, самой вот этой пластмассы. Ну, на еще каких-то мелочей, по-любому. Вот, но тем не менее, мы видим, что все есть. Фара, зеркало, бампер. Ну и мелочь какая-то будет. То есть, ну, телевизор, скорее всего, может нет. Ну, то есть, посмотрим, все решим, все сделаем. Может, арочка какая подогнутая. В принципе, все симпатично и все классно. Вот эта вмятинка тоже на капоте. Это тоже так вот вытянется, и все будет хорошо. Фары тут дорогие, примерно, ну, Grand Touring максималка. Тут примерно $400-500, ну, 400-450. Это целое, это хорошо, но там мы все-таки чуть-чуть сэкономили. Потому что, когда мы считали там какой-то ремонт, я говорил, что представим, что они разбиты и негодные. Но тут у них бонусом. То же самое говорил на решетку. Комплектация Grand Touring максимальная. Люк, ну и мониторчик в торпедке. Давайте заведем, посмотрим. Мы сюда, кстати, новый закинули аккумулятор тут на зарядку.
завелся. Старт-кнопка, климат, подогрев руля, адаптивный круиз, кучу функций, режимы, то есть менюшечка джойстиком таким, тоже классненько. Все прекрасно. Белый салон, ну белый с черными вставками, да, с черными вставками. То есть очень симпотно. Понятно, пока страшно, но дайте время, мы сделаем из него лялю. Задняя камера работает. Максимальная комплектация. Это очень важно, когда комплектация максимальная. У нас здесь безопасность целая. Ни одна подушка у нас не выстрелила. Это очень большой бонус и плюс. Пойдемте подведем итоги. Привяжем капот, чтобы он не сделал нам сюрпризов. Я думаю, многие понимают, какой наш может быть сюрприз, если он откроется. Итого, давайте подведем итог. Из того, что мы вытащили из машины, у нас фара, у нас зеркало, у нас, скорее всего, телевизор, еще какая-нибудь мелочь, ну и бампер. Сама пластмасса, она недорого стоит. Видимо, что все двери в сборе, просто их надо собрать. Ну, если какая-то резинка, то есть болтик, я думаю, что это проблемой не будет. Разобрали, скорее всего, действительно, чтобы списать. Пока все симпатично по ремонту. То есть крылья будут крашены, ну или поменяем, или в цвет купим, то есть вариантов много, это не важно. Важно то, что мы ее купили за 7700. И сюда она пришла 14200. Если мы посмотрим на рынок гранд-турингов белых, на белой коже, я думаю, что он будет от 20. Просто есть машины такие же, они стоят 18-17, но там трупы. Если вы посмотрите их винт, скорее всего, там вот так вот все уедет, получается. Тут все четко, тут целая безопасность. Тут лонжероны никуда не ушли. Все, тут навесил и поехал. Как только мы сделаем, отхимчистим ее, отполируем, скажем, какая сумма получилась в итоге. Я думаю, что обратно же все будет симпатично, потому что, выбирая машину на аукционе, мы грамотно пытаемся все просчитать. То есть, когда человек смотрит, поцарапанная дверь, и она уходит за 10, то можно купить разобранную, грубо говоря, за 7, за 8. Поэтому звоните. Пишите, оставляйте комментарии. Мы пригоним вам машину с максимальной выгодой для вас. Ну и сделаем ремонт или не сделаем, выбирайте сами. Счастливо!